Souvent les gens posent la question, Часто люди задают вопрос, s'il existe une source bienveillante, s'il existe un Dieu, если существует доброжелательный источник, если существует Бог, s'il existe une source créatrice если существует созидающий источник, qui soi-disant est bonté, так называемая доброта, pourquoi почему cette source permet этот источник допускает, qu'il m'arrive des malheurs, чтобы со мной происходили несчастья, que je sois malheureux, чтобы я был несчастен, que je sois traité injustement, чтобы со мной обращались несправедливо, que je sois malade, чтобы я был болен, qu'il m'arrive des accidents. чтобы со мной происходили несчастные случаи. Si Dieu existait vraiment, s'il est vraiment bon, Если бы Бог действительно существовал и был бы действительно il ne добрым, permettrait pas ça. он бы этого не допустил. Puis dans leur ignorance, ces gens continuent. И эти люди продолжают в своем невежестве, Et puis toutes ces guerres и все эти войны, où les gens sont massacrés, torturés, где людей убивают, уничтожают, toutes ces famines, весь этот голод. si une source bienveillante existe, Если бы существовал доброжелательный источник, si Dieu existe, pourquoi il permet ça? и если Бог существует, почему Он это допускает? Généralement, les gens, pour trouver une réponse à ça, Чтобы найти на этот ответ, люди обычно inventent quelque chose изобретают что-то, ou disent que c'est le mystère de Dieu. или говорят, что такова мистерия Божия, Qu'il doit savoir ce qu'il fait. что Он должен быть ведать, что творит. Les choses sont beaucoup plus simples. Все намного проще. L'être humain est une création très spéciale. Человек — это очень особое творение. L'être humain est une créature Человек является созданием, qui est capable d'évoluer, способным de эволюционировать, se transformer. трансформироваться. Pas les pierres, pas les végétaux, Ни камни, ни растения, pas les animaux. ни животные. L'être humain, oui. А человек может. Et le but de la vie sur Terre pour l'être humain, И цель жизни на Земле для человека, c'est qu'il puisse évoluer. чтобы он мог эволюционировать. Et qu'il puisse évoluer И чтобы он мог эволюционировать librement vers la liberté. свободно к свободе. Qu'il puisse être libre. Чтобы он мог быть свободным. Si on ne comprend pas ça, Если мы не понимаем это, on ne peut rien comprendre à ce qui est spirituel. мы ничего не можем понять из духовности. On ne peut rien réellement comprendre ni au karma, Мы ничего не можем по-настоящему понять ni à ни la vie telle qu'elle se déroule. ни жизнь так, как она разворачивается. Vous voyez, ces gens négatifs qui se plaignent de leur malheur, Эти негативные люди, которые жалуются на свои несчастья, qui pensent négativement, qui vivent et ressentent négativement en se plaignant, думающие, чувствующие негативные, жалуясь при этом. si on leur disait que, Если бы мы говорили, что eh bien, ton Dieu, твой Бог, il va te donner le bonheur, Он даст тебе счастье, il va tout faire pour toi, Он все для тебя сделает, à condition que tu rentres dans les clous de ce qu'il décide. при условии, что ты войдешь в строгие рамки того, что Он решает. Et tu n'auras plus de malheur, tu n'auras plus de souffrance. У тебя больше не будет ни несчастья, ни страдания. Mais pour ça, il faut que tu
sois exactement comme il te fait. Для этого тебе нужно быть точно таким, как он тебя сделал. Pas avec une lubie И никакой блажи, de vouloir une chose ou de vouloir une autre chose. ни желания того или другого, Aucune liberté. никакой свободы. Tu seras comme un ordinateur Ты будешь как компьютер, ou une machine ou un robot, машина, как робот. bien fabriqué, Очень хорошо выполненный, parfait. совершенный. Tu regardes droit devant toi, toujours pas à droite, pas à gauche. Ты смотришь всегда прямо перед собой, не направо и налево. Ouais. Combien parmi vous voudraient quelque chose comme ça? Кто из вас хотел бы что-то подобное? Pas quelques ordinateurs Компьютеров здесь нет? ou des robots parmi vous qui disent oui, moi j'aimerais ça? Или роботы из вас не хотели бы сказать, да, я бы хотел этого? Évidemment non. Очевидно, нет. Et maintenant, il existe un principe. И сейчас существует принцип. Notre niveau d'évolution, Наш уровень эволюции, notre niveau de savoir знания, et notre niveau de pratique spirituelle, наш уровень духовной практики, notre niveau spirituel, наш духовный уровень, enfin notre niveau d'être, на самом деле наш уровень бытия, attire les personnes, les situations притягивает ситуации людей et la vie qui correspond à notre niveau. и жизнь, соответствующую нашему уровню. C'est pas un Dieu qui l'impose. Это не Бог какой-то там навязывает. C'est le niveau d'évolution Это уровень de pensée, d'émotion, эволюции мыслей, эмоций, d'attitude поведения, qui attire les événements притягивает et les события situations. и ситуации. Or, la plupart des êtres humains В то время как большинство людей passent leur vie à vivre проводят свою жизнь, dans des émotions négatives проживая негативные et des эмоции, considérations intérieures. внутреннее учитывание. Donc, ils vont attirer ça autour d'eux. То есть они будут притягивать это вокруг Ils vont себя, provoquer ça. и они это будут провоцировать. Quelqu'un qui vit à un niveau sans considérations intérieures, Тот, кто проживает на уровне без внутреннего учитывания, sans manifester ses émotions négatives, не проявляя свои негативные эмоции, attire un tout autre type de situation, de personnes et d'événements. притягивает совершенно иной тип ситуаций, людей и событий. Nous attirons toujours la vie Мы всегда притягиваем ту жизнь, au niveau où nous sommes réellement. на уровне которой мы по-настоящему находимся. Et maintenant, regardez les milliards d'êtres humains И сейчас посмотрите на миллиарды людей, qui partagent allègrement leurs émotions négatives les uns avec les autres. которые с лихвой делятся своими негативными эмоциями друг с другом. Vous ne serez plus étonnés Больше не удивляйтесь des conflits, des guerres, конфликтам, войнам, des famines голоду, qu'ils attirent. которые они притягивают. Et c'est ça la raison И по этой причине, du malheur individuel, и это является причиной de la souffrance individuelle индивидуального страдания et des malheurs du monde. и страданий мира. Et ceci n'a évidemment rien à voir И очевидно, что это не имеет ничего avec общего un quelconque Dieu. с каким-либо